Привет, дорогие друзья! Князь Потужность дал интервью, и оно достаточно интересное с точки зрения того, как он обосновывает вторжение в Курскую область и, собственно, для чего это нужно было. Ну и ряд других вопросов. Ну, во-первых, ему задают вопрос по поводу трагедии, которая произошла в Полтаве. Причем никто не называет и продолжают не называть вещи своими именами. То есть не говорят, военный институт. И вы замечаете, да, что уже несколько дней и западная пресса, в том числе, если вы следите, они сообщают, трагедия, учебное заведение продолжают сообщать эту же историю. Немножечко начали убирать по поводу больницы, потому что Бильд выяснили, что Зеленский соврал, и там никакой больницы не было. Еще одна трагедия в Украине, и это факт, они вдарили. Это был ракетный удар, прорахованный удар. Ракета летела ну, сейчас я информацию даю то около трех минут, поэтому люди, они не успели спуститься всего бомбосховище. То есть, не успели спуститься в бомбоубежище. Они намеренно продолжают не говорить о том, что это военное училище, потому что так оно звучит лучше, и западный какой-нибудь зритель, если кому-то еще интересно, Рожа Зеленского, будет слушать это и понимать, что произошла трагедия, люди не успели спуститься. Что за люди? Ну, то есть, одно дело сказать, военнослужащие не успели спуститься, другое дело сказать люди. Люди из учебного заведения, а там рядом как раз и мифическая больница. Далее журналист перечисляет все великолепные достижения, которые достигла киевская власть. В 16 все больше приходят в Украину, десятки миллиардов долларов подходят, больше озброения надходят. И І також велика частина російської території захоплена Україною. Тобто абсолютно зміна статусу війни. Це здивувало міжнародне співтовариство, і вони не знали про це, а також не розуміли причини раціонального підходження. Чому ви це робили? Ну хорошо, хоть так, тому що не більша частина Російської Федерації поки що. а большая часть Российской Федерации захвачена, деньги идут, самолеты летят и так далее. Но по поводу рациональности захвата Курской области, и тут Зеленский, в принципе, начинает. Слава Богу, мы там их смогли зупинить и не дали им окупувати Харьков. А после чего у нас были сигналы, что они могут это сделать на півночі. Сумщина, Черниговщина. И для нас это был бы очень серьезный выклад. Я знаю, что они не відмовились от этих планов. И тогда мы поняли, что нам відповідно провести операцию. Планировалась оккупация Харькова. То есть все люди, которых называли там ИПСО и так далее, целый центр противодействия дезинформации, пресс-НБО, говорил, что люди эти, которые рассказывают о том, что планируется туда выступление в Харьковскую область, в том числе я, это все, конечно же, агенты, которые раздувают, что там панику они раздувают, или там что-то, короче, что-то раздувают. Здесь уже Зеленский говорит, что так это так и было, да. Но в последний момент они успели все-таки сорвать наступление еще и на Сумскую область. Это была такая удар. Да, это был предупредительный удар в самый последний момент. Так оно и есть. У нас було розуміння, що нам треба зробити. У нас було розуміння, що что... Скоріше за все, якщо вони прорвуть нашу кордон на Сумщині, так це напроти Курщини їх території. Ми розуміємо. якщо вони прорвуть, ми їх будемо дуже довго зупиняти, а потім витиснути їх. Це треба мати перевагу в людях і в зброї. І тому не факт, що у нас она буде. Коротше, значить там збирались прорвати границю на Сумщині, і потім їх можна було довго-довго витісняти. І вже буквально там в останній момент. перехвачена была инициатива, и наоборот украинские войска зашли на Курщину, а не те войска, которые стояли на Курщине, зашли на Сумщину. А какие войска стояли на Курщине? Вот то место, куда пошли ВСУ, какие там были войска? Это, ну, там бохровцами собирались захватывать Сумскую область или кем? Или какими-то погранцами. Пограничники должны были оккупировать Сумскую область. Также мне крайне понравилось высказывание о том, что не факт, что у нас еще будут люди, если мы будем это делать позже. Но Зеленский здраво смотрит на вещи и понимает, что с таким командованием людей, скорее всего, скоро просто не будет. Я понимаю, что идея была взята небольшую частину российской территории с самого начала але ви от, не отримали дуже багато супротиву вам, і э, ви продовжили рух. Здесь же журналист, ну, он бы мог еще дополнить, конечно, свой вопрос, если бы это была реальная журналистика, целью которой было растормошить Зеленского. Если вы там встретили незначительное сопротивление, то какие же войска там могли быть сосредоточены, чтобы в последний момент прервали их победоносное шествие на Сумщину? Ну, разумно, нет? не? Нет, нет, все, все, что сейчас происходит на Курщине, это не импровизация. Это четкая операция. І я скажу вам відверто, це частина операції. Є різні дії, які ми передбачали, які вважаємо, що нам потрібно зробити, щоб послабити тиск Росії на сході нашої держави, на Харківщині, а також на півдні. І, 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 ми на, на півдні це ми говоримо і про Запоріжжя, і Херсонський набор, а також Донбас. І от оно, це частина операції. За інтерв'ю кілька разів скажуть о том, що це частина операції. А ти ж не можеш побачити всю операцію, якщо не побачиш потім її в цілому. Но это часть операции для того, чтобы ослабить давление на тех направлениях, где было плохо ВСУ. Теперь там на этих направлениях ВСУ хорошо. Что вы с ней планируете делать? Чи вы будете ее удерживать для обмена? Планируют ли удерживать эту территорию для обмена. Ну, Зеленский объясняет, что он отлично знает, что такое международное право. Особенно украинцы, которые документы не могут получить от этого вонючего государства, тоже осведомлены, что такое международное право. Правда, международное право что-то помалкивает, в, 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 сопит в две дырочки, когда наблюдает тупо нарушение любых э, законов, любых прав человека в этой долбанной дыре. Та коротше, ні, говорять, ми знаємо, що такое міжнародне право. Я розумію, що таке міжнародне право, і я розумію, що таке повага до суверенітету тієї чи іншої держави. Україна саме а, така держава, яка в правилах і в законах. Але сьогодні ми повинні робити відповідні кроки, щоб бути більш сильними. І ця операція вона посилює країну. Це факт. Це не значить, що ми будемо міняти одну територію на іншу. Мені складно вам всіх. Доповісти про цей кроки, чому тому, що я вам сказав, що то, що ви бачили, це частина нашого задуму. Опять таки, часть замисла, частина якогось то великого замисла. І план этот геніальний, звісно, план он хочет показати Байдену. Ні, не українцям Байдену покаже От Байдена, звісно, інформація нікуди уйти не може. Те, що ми робимо, це частина а, плану перемоги. Чому я вам сказав, що Курщина це а, крок інший? Операції більш великою, яка є військово політичною або військово-дипломатичною, якщо хочете, і я хотів показати план перемоги президенту Байдену, але я хотів його показати після того, як у нас буде успіх на Курщині. Я побудував цей план згідно того, що він може бути реалізован. Завдяки нашим партнерам, а не завдяки бажанню або небажанню Російської Федерації. Для мене це було дуже важливо, щоб потім в діалозі ніхто не сказав, чи піде на це Росія, чи не піде. Від них не залежить цей план. Що цікавого є в цьому плані, що, на во він розроблений зеленським, тому що зеленський говорить, там я там этот план в соответствии с тем, що от русских нічого зависеть не будет. Это гениальный план, в котором от русских не зависит ничего. И международным партнерам не надо будет думать, пойдут ли русские на этот. Нет, мы их нагнем, заставим, по всей видимости, нагибать будут. Ну, я написал в частном телеграм-канале, где будут нагибать, где будут пытаться нагнуть, но даже не понимаю, даже если они эту территорию реально превратят в остров. То, это вынудит Российскую Федерацию что, капитулировать или что? А у вас достаточно рисковой силы для для защиты душа в долгой линии фронта? Достаточно ли у вас сил для того, чтобы осуществить этот гениальный план? Гениальный ответ на этот вопрос звучит так. Если Запад даст нам, тогда мы победим. Якщо Запад не дасть, ну тогда уж, конечно, не звісно, ні побідімо. Це вже буде не наша вина, а Запада. А відповідь дуже проста: чи отримаємо ми те, що вже погоджено? Якщо воно буде в Україні, ми будемо тримати, але ми не будемо тримати це вічність. Ми будемо тримати стільки, скільки нам потрібно для всього цього плану. Достатньо лі у вас солдат, для того, щоб обезпечити восточні не регионы. А что касается украинских солдат, чи у вас их достаточно, чтобы обеспечить східні частины? Тут очень интересно. Там будет еще в интервью вопрос по поводу того, что как идет мобилизация. Зеленский скажет, все идет с планом генерального штаба и этого самого главнокомандующего. С себя сразу же он убирает ответственность за вот это вот, что происходит на улицах. Достаточно солдат? Нам не пришлось, говорит, даже набирать. Мы не збільшували для курской операции кількість військових. А нам не потрібно, там была в іншому идея. Тобто це абсолютно інша ідея. Тобто, це ідея і одна із цілей Курської області це стягнення російських військ в їх точку, на їх територію. Зараз я вже можу це комунікувати, тому що вони стягнули там на сьогодні біля 60 тисяч вже там. Ну, російські стягнули 60 тисяч з міста, куди нам цікаво. А що цікаво? Ленинградська область интересно. или І Абхазія, що интересно, откуда стягнули ці 60 тисяч, і почему чому це не стянули оттуда, откуда интересно, с Покровского направления. Но про Покровское направление Зеленский тоже говорит, что мы с самого начала знали о том, что Донбасс интересует Путина. Но тут есть одно но. Покровский напрямок – главная цель Бора. Еще до Куршины. Мы это четко понимали, что они это делают. И Донбасс в целом, вы знаете, что это их стратегическая цель с начала полномасштабной войны. Покровск – это часть Донбасса, украинского Донбасса. А на думку Путіна російського, на думку всього світу, українського. І ми прекрасно розуміємо, що це є головна ціль, і всі сили вони стягують туди, щоб пробити нас. А ми дуже хочемо, щоб всі розуміли, що у нас військо менше, але нам допоможуть партнери. У нас буде зброя і технології Наше військо менше. но партнеры, благодаря партнерам, мы с партнерами и так далее. И вот тут вот пошло самое главное. Зеленский сделал массу социологических исследований в российском обществе, и ему там, ну, эти исследования дали информацию о том, как российское общество относится к этому всему, что происходит в Курской области. Оказывается, Путин должен был убрать все с Донбасса и бросить все Курська область, по всій відомості, Зеленський озвучує якраз таки свою хотелку і свой геніальний план, замість того, щоб все забрати з Донбасу і деокуповувати свою територію, а він це не робить. Це Говорить дуже важливий момент, який також спрацював психологічно на російське суспільство: Щоб путіну абсолютно начхать на те, що буде з Курском. Або що буде з Донбасом. і общество тепер російське увидів, що Путін не забрав все з Донбасу і не бросив в Курську область, тепер розуміє, що путіну все одно на російські території. У нього попереду лише ціль: ціль продовжувати війну. Він не думає, що з Курщиною, а його суспільство стало думати, що не такий Путін міцний, як він про це говорить. что не такая сильная у них армия. Российское общество теперь поняло, что не только армия слабая, но даже нет тех, кто защищает эту территорию. Вот тут опять непонятно, а где же те скопления войск, которые должны были пойти на Сумскую область и в последний момент это все предотвратили. Какие план ваш Из чего состоит план победы? Хочется спеть нецензурной песенкой, но не будем. 4 плюс 1. То есть 4 – это то, что нам необходимо, и один. це після війни. Тобто базовий план. Це чотири пункти. А, тобто, а який саме план у вас? Я не буду всіх деталей I, вам I розповідати. So it, Я буду говорити про це з президентом Байденом. І так, план побіди. Чотири плюс один димедрол, метамфетамін, кокаїн, обов'язково драб. Плюс один це Данілова визовут із запоя там он сидіт, коротше, щоб ще її швипіт зверху. А Путін як він міжнародний суд уже хотів його з за... арештувати зараз. Він Монголії, і замість того, щоб бути заарештованим, вони його приймають як голову держави. Атвіт інфантіла. Монголія більше уважає Путіна чи міжнародне право. Відповідь Монголії, що стосується міжнародного права, чи поважають вони або ні? Ні, не поважають. Вони Путіна. уважают больше, чем международное право. Но когда большая часть стран мира захочет там, чтобы Путина наказать, то его накажут. Бо больше стран все одно будет чекать на ответственность, и она все одно будет. Пока что я не вижу чтобы большая часть мира требовала кого-то наказания Путина. Ну, это лично я не вижу, может быть. Следующий вопрос очень неприятный по поводу Аварії F-16. Чи ви можете більше детально yeah, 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 yeah. розказати про цю аварію? Що відбулося? Зеленський, уходить від отвіта. Я yeah, yeah, не можу деталях це розказати відповідно до нашого законодавства. Нам необхідно закінчити наше розслідування. І тоді ми відкриємо цю інформацію до наших партнерів, що було зроблено, що це стало причиною. У нас недостатньо F-16. Просто F-16 дуже мало. Вот если бы их было больше, тогда не было бы аварий. Каково? Мне кажется, что если машины-две на дорогах, то и аварий как бы меньше, если машин 2 миллиона, то аварий больше, не? Уже был один э, э, саммит э, мира, на который Россия не была запрошена. Вы планируете проведение наступного саммита и куда будет Россия запрошена? По поводу саммита мира и присутствия на нем России, Зеленский за несколько дней последних уже рассказал несколько раз о том, что Россию никто и спрашивать не будет, ее туда притащат и посадят. Здесь он повторяет то, что говорил уже много раз, ввиду того, что много стран просят Россию, то, конечно, она тоже там будет. И все страны нас просили, чтобы на другом саммите представники России были. Мы сказали, мы не против. Мы все понимаем, давайте подготовим план и покличем их. И продолжается подготовка к мирному саммиту, и все, и короче на нем уже тогда поставлены на колени Российская Федерация, поставят ее на колени путем вторжения в Курскую область и еще кое-где кое-чего, да, то она там, конечно, капитулирует. Ну и репарации, понятное дело репарации смотрите когда слушаешь вот это вот все и понимаешь что понятно это, там на западного зрителя западный зритель ну тупова допустим там и так далее да? или там ему неинтересно это просто как звучит как белый шум никто это не смотрит и тому подобное но ну, думаешь даже с учетом того что никто это не смотрит рассказывать о том что планировалось вторжение и вот они туда зашли а куда делись войска которые планировали это вторжение вот это вот самое главное в этом всем но по поводу плана 4 плюс 1 и все такое, планы Зеленского в принципе видны как на ладони, потому что пойдут они еще на юга и будет несколько ударов. Южное направление, конечно же, это то, что интересует, но хватит ли на это солдат? Смотрите, в начале интервью он отлично сказал, мы не знаем, потом будут ли у нас люди. Вот это вот у него вырвалось, это самое главное, потому что у него, может быть, хотелок очень много. Но солдатики, это же не оловянные, их уже не отольешь. Солдатики заканчиваются. Наблюдаем пока.